Наш следующий участник Евгений Лавринов. Евгений Лавринов никогда не любил танцевать, и это при том, что его мама профессиональный хореограф-постановщик. Но недавно Евгений принял решение круто изменить свою жизнь и похудеть. Ради этого он даже бросил свою работу и приехал к нам на шоу. Итак, встречайте Евгений Лавринов и Юлия Акроперидзе. Рок-н-ролл. eu era de Не маленьким мальчиком. Когда уже к шести я был действительно очень крупный, очень полный мальчик. В школу пошел вот, вот с, такими щеками. Зайвыми килограммами хлопчика никто не переймався. Батько та мата Евгена працювали в местном палате культуры с ранку и до позднего вечера, чтобы их сын мав все, что забажає. Папа куча работы, там у мамы куча работы, кастроли куда-то с коллективом. Я, в принципе, я был настолько самостоятельным, я никого не видел, никого не было дома никогда. Саме Тогда Євген начал заедать самотность. Так на месте п'яти зайвих килограммов появилось первые п'ятнадцять. Тогда хлопець навіть не догадывался, чем это может обернутися. Все были худники. Я вот так вот как бы, в классе в принципе, выделялся на их фоне. Через проблемы начали обзывать, толкать, щипать. Ну, такое жирный жиротрест. В 8-9 классе не очень удачно я огрызнулся. В ответ... И когда выходил уже со школы домой, то во дворе школы ждала меня такая хорошая толпа из ребят. Человек 30-35 постарше. И в круг меня зажали, говорят, что ты там говорил что-то, да, и начали меня откровенно мутузить. Могли, блин, и убить. Нині ж чоловік має власну сім'ю, кохану дружину та доньку. Сдавалось б, усе йде за планом, та, на жаль, страшна история знову повторилася. Я одна. там в полненькая. все вокруг худые, а я одна такая. Просто. мне не нравится, когда с меня всегда смеются. Да, мне очень сильно обидно. Очень страдает. Соня невероятно мучается из этого среды. И она бывает приходит вечером. Соня, что случилось? Что ты такая расстроена? Один раз вообще меня очень сильно побили в школе. Мальчики, это пятеро или даже больше вот меня так ложились и меня головой об землю. Я не хочу, не хочу, чтобы на этом жизнь заканчивалась. Хочу, чтобы была активная семья, чтобы ребенок мог прийти и не страдать, и не рассказывать, что у него, у него, в школе я думаю, вызывают, что мне делать, плакать от этого. Я не хочу, чтобы быть похожим, ну, такой полненькой, как папа. Вот я похудею, она будет худеть вместе со мной. Она изменится обязательно. Я приложу все усилия, чтобы так и было. Чтобы она была худенькая, чтобы она была красивая, привлекательная, чтобы ее любили и хотели, и уважали за то, что, какая она есть, да, и чего она добилась.